проходило все в нормальной рабочей обстановке. Было очень много, так сказать, жеребьевка была достаточно обширная. И практически заняла с 10 утра до 3 дня. Конечно, естественно, основное внимание было приковано к жеребьевке национальной спорной, женской и мужской. Я считаю, что по женщинам, которые, к, к, квалификационный раунд, который состоится в июне. Я думаю, сложно что-то сказать. Команды все сильные, и специфика женского баскетбола такая, что, я думаю, только в мае приблизительно будут понят, понятны составы команд, в том числе украинской команды и э, наших соперников. Поэтому в мае будем смотреть. У нас еще не до конца решен вопрос с тренерским составом. Я думаю, что... Сделаем максимально все, чтобы подготовить женскую сборную для этой квалификации, чтобы она его достойно прошла. Что касается мужской квалификации, я считаю, что группа у нас, ну если говорить по сравнению с другими группами, достаточно комфортная. Но я бы не хотел расслаблять ни болельщиков, ни игроков, ни тренеров, да? Почему и себя в том числе вместе с федерацией? Почему? Потому что если взять нашу историю, то Хорватами мы давно не играли в официальных соревнованиях. Хорваты, хоть и выступили неудачно на последнем Евробаскете в Литве, являются одной из лучших команд по составу в Европе. И команда наверняка захочет взять реванш и выступить убедительно. Венгры. Венгр в прошлом году мы играли с венграми в квалификацию и достаточно проблематично выиграли, очень тяжело выиграли во Львове и проиграли в Венгрии. Так что команда, которая, в общем-то, давно уже подбирается к элите европейского баскетбола, надо быть с ней очень аккуратно. Не могу ничего сказать про сборную Австрии. Просто слышал, что она достаточно плохо играет у себя дома. Сборная Кипра – эта команда, это домашняя команда, которая имеет в своем составе натурализированных греков, натурализированных американцев. В общем-то, это такая вот типичная кипрская команда, которая очень-очень хорошо играет дома. Я думаю, что, честно сказать, группа комфортная, но расслабляться нельзя, надо готовиться, серьезно выходить и, скажем, не давать ни в одной игре себе слабинку и выходить, тем более, что две команды выходят автоматически и четыре команды из шести групп, которые заняли третье место, это достаточно неплохой у нас, скажем, вариант для того, чтобы выйти на следующий чемпионат Европы и попасть в финал чемпионата Европы в Словении. Майк Фротелло будет принимать участие в нашем голосовании в Мюнхене. Он приезжает специально поддержать э, Украину и поддержать, как бы своим авторитетом и там, скажем, в колуарах рассказать и поделиться опытом его работы э, в Украине. И я думаю, что, естественно, что тренера мужской сборной, если как бы ничего экстраординарного не случится, будет Майк Фротелло. Может быть у него будет замена каких-то помощников, но я думаю это в основном эта группа людей будет заниматься. Он подготовит план, у него есть в плане приезд. Несколько раз с нового года он будет посещать Украину, смотреть игры вживую, общаться с игроками сборной. Мы планируем также проведение клиник тренерских. Так что, в общем-то, очень надеемся, что такие даты, как 18 декабря, будут у нас решение позитивное в, наш, в нашу пользу. И потом уже будем как бы дальше планировать развитие, развитие скажем, сборной и развитие баскетбола в целом, не просто на какой-то короткий отрезок времени, а уже как минимум до 2015 года. Он почувствовал, когда мы с ним пообщались, обсудили команды он увидел возможность привлечения новых молодых игроков. Да, вот, скажем, есть, наверняка будут у нас игры, где мы можем пробовать новых ребят э, и скажем так, значительно ну, может быть, освежить, омолодить сборную, попробовать каких-то ребят, которые в общем-то э, вот на пороге попадания в сборную национальную и может быть у них будет хороший шанс закрепиться. Когда мы проводили э, в общем-то консультации, переговоры, в общем-то, ну, обы обыкновенно лоббировали, скажем так, интересы э, по -по -по Украины как э, страны-хозяйки э, Евробаски-2015, то нам четко сказали, что вы должны обязательно перед этим провести несколько юниорских соревнований. Мы готовы к этому. Если в 2015 году мы получим это право проводить, то мы готовы сразу же подать заявки на возможность проведения различных соревнований любого юниорского уровня с молодежки до кадетов и женщин в том числе. Все очень вежливые, желаю друг другу удачи значит, изображают, что вроде как, да, конечно, так вот, да, похоже, мы проигрываем, но это мы, нам знакома вся эта история, работает очень серьезно, авангардом, скажем, и лидером этого всего движения является Федерация Французская, которая очень серьезно к этому относится, но я чувствую, что, скажем так, есть, есть моменты, по которым я ощущаю, что, скажем, члены Совета Европейского ФИБА Европа, да, члены Совета, они вот склоняются все-таки, что вот четыре страны до них начинают немножко доходить, как это будет сложно. Да. И вот те условия, которые мы гарантируем и обещаем, и, скажем, тот же Евро-12, который у нас, скажем так, все уже признали, и все смотрели CNN, и европейские новости, и все смотрели Жеребьевку, которая состоялась несколько дней назад и все признали, что Украина справилась с этой задачей, хотя все вначале были пессимисты в этом направлении. Да. Сегодня все признали, все прекрасно понимают, что точно так же будет сделан баскетбол, тем более, что у нас меньше затраты намного, у нас меньше объем работы, и, в общем-то, как бы Евро-12 футбольный проложил дорогу уже не только, кстати, к баскетбольным большим соревнованиям. Все-таки считается, что Евробаскет это второй После футбола, европейского футбола чемпионат по интересу, по массовости. Поэтому я думаю, это еврофутбол проложил нам, евро-12 проложил нам возможность проводить любые соревнования. Если мы еще сделаем евробаскет-15, построим залы, сделаем инфраструктуру, то любой вид спорта здесь может пройти любые соревнования. Поэтому вот такие перспективы у нас. Посмотрим, как чиновники захотят они развивать баскетбол, инфраструктуру Европы, расширять современную инфраструктуру спортивную, значит, будут голосовать за нас. Не захотят, значит, будет это видно.